Друзья мои, артисты для вас поют, пели и будут петь, потому что э, мы делаем все для того, чтобы им было комфортно среди нас, потому что любой из вас может подойти там ко мне, ну я там, <Catholics> я сам могу подойти, если что. То есть э, любой может подойти к любому артисту, э, поговорить с ним. Вот, например, Полякова, я больше чем уверен. Полякова, ты здесь? Я просто думаю, что вот сейчас в преддверии зимних корпоративов этот человек сейчас, сейчас бы еще не то прочитал бы. Поверьте мне, давайте ей поаплодируем еще раз. Человек, который вышел без фонограммы, без всего, просто пришел и сказал, я тебе сейчас устрою этот праздник. Я говорю, Лена, только не криминальный. Она говорит, ладно, у тебя сейчас матом ругается передача. Я говорю, нет, она говорит, ладно, тогда все будет культурно. Друзья мои, я хочу пригласить на эту сцену человека, который приехал к нам впервые на нашу передачу, вы, можно сказать, совсем недавно познакомились. Под наши бурные аплодисменты Борис Шмарцман. Борис Шмарцман! Спасибо. Привет, Борис. Приветствую. Добрый вечер. А, ты прекрасно одет сегодня. Да я после праздника. Ты в отличие от меня. праздника на праздник. <laughs> а, я понял. А, ты тоже замечательно одет. Да, я вообще, да, я сегодня необычно одет. Дело в том, что мы практически с тобой не знакомы. Я думаю, сейчас это знакомство наше будет очень плодотворным, потому что я знаю Юлию Куренкову, которая всегда говорит, я тебе привезу самых лучших артистов, а человек работает на Первом канале. Давайте поаплодируем ей. Именно благодаря ей мы однажды оказались в передаче, с которой нас вырезали. Спасибо. Юлечка знает, что говорит. Я знаю, что не ты. Ну что делать? Боря, скажи, пожалуйста, у тебя материал, он как бы шансон, наверное, да, все-таки? Ну, ближе к шансону, да. Ближе к шансону. Скажи, пожалуйста, ты не обидишься, если я спрошу тебе сразу вопросы, а потом ненадолго выйду и приду к концу твоего выступления? Не обидишься? То есть я не буду сопровождать тебя между первой и второй, промежуток небольшой. Слышь, а, ты все так делаешь профессионально, что я чувствую, что ничего плохого ты не спросишь. Нет, я не спрошу. Я, у тебя есть какие-то тараканы? Вот нет. это, наверное, плохой сапог. А, ну у всех у нас есть какие-то тараканы. Надеюсь, они не страшные. Да, вот есть ли у тебя какие-то суеверия, которые ты никогда в жизни не переступаешь. Ну, какая-то может быть. Все-таки сцена это не просто площадка 20-сантиметровая, на которой все зарабатывают деньги. Сцена это то, с чего ты можешь начать и очень серьезно влиться там, стать звездой миллионов, миллиардов людей. А также ты можешь просто выйти, там, попросить чего-нибудь, еще что-то. То есть это такой, такой форум, да, на котором ты можешь высказаться и показать себя. Вот у тебя есть какие-то все-таки вот ну, приоритеты? Сергей, я стараюсь не, не привязываться к всей вере но, ну, наверное, пара-тройка, как и у всех каких-то. Ну, вот, например, когда вышел, что-то забыл, стараюсь не возвращаться, да, скажем. Если кто-то там с пустым ведром перешел, стараешься как-то обойти. Хотя понимаешь, что... Рогатка, это... да, такая, пустое да. ведро. Ну, вот, есть как, какие-то моменты, которые все мы знаем и вот как-то стараемся не более того. Но вот именно на сцене. Я имею в виду на сцене. На вот сцене ты вышел нет. уже на сцену или вот ты знаешь, что у тебя, например, обязательно должен там... Ну, нет. Ну, к примеру, нет. ты вышел там из дома и говоришь, я иду на сцену. Взял кота, почистил им ботинки и говоришь, все будет хорошо. Ну, к примеру. Нет, нет. Просто правильный настрой и, и все, и все в порядке. Да, то есть ты относишься к сцене все-таки как к чему-то. Сцена – это вообще святое, как для любого артиста. Я думаю, что это, это так. Анекдот? Анекдот, Масса. пожалуйста. Да, пожалуйста. Более шикарно рассказывает Давайте, анекдот. Давайте давайте. споем сначала. Потому... А давай между первой и второй можно будет анекдот. Давайте. Okay. Друзья мои, Борис Шварцман, пожалуйста, аплодисменты. Впервые на нашей сцене здесь, Чертанова! Аплодисменты! Поехали! Спасибо. Одной тобою я живу. Так называется песня. Какое счастье, когда есть человек, которому мы можем сказать: Одной тобою я живу. Поехали. Сегодня много раз призывали на танцпол, можно это в конце концов сделать. Как долго я тебя искал И год за годом пролетел Снегами на моих висках Уже отметилась метель И как награда мне сейчас Твои улыбка и глаза Тебе готов я в сотый раз, Тебе готов я в сотый раз Сказать Одной тобою я живу, Одной тобою я дышу, И не во сне, а наяву Твою ладонь своей держу, Одной тобою я живу Одной тобою я дышу И мне не мил весь белый свет Когда тебя со мною нет Когда тебя со мною нет Все невозможно предрешить Все невозможно угадать, Но как я мог, скажи, не жить все эти долгие года, Мир полон красок и цветов, когда со мной любовь моя, сказать я в сотый раз готов, Сказать я в сотый раз готов. То я Одной тобою я живу Одной тобою я дышу И не во сне, а наяву Твою ладонь своей держу Одной тобою я, я живу Одной тобою я дышу белый свет, когда тебя со мною нет, когда тебя со мною нет. Зажигалочка. Спасибо. Одной тобою я живу, одной тобою я дышу, и не во сне, а наяву твою ладонь свои держу. Одной тобою я живу, одной тобою я дышу. Нет, когда тебя со мною нет, когда тебя со мною нет. Спасибо. Сразу или дожидаемся Сергея? Вторая сразу. Спасибо вам называется этой песня. Вот здорово, когда мы можем друг другу сказать спасибо вам за нас, за всех, за тесный наш Круг за то, что мы здесь все собрались. Спасибо вам. Поехали. Yes. Сегодня в этот вечер наша встреча. Улыбок и цветов не сосчитать. Торжественные речи и праздничные свечи И на душе такая благодать. Я соберу друзей и стол накрою, И пусть печаль проходит стороной. А мне, ценнее трое, что искренним настроем В радость разделить пришли со мной спасибо вам от всей души спасибо за то, что есть вы у меня на все года, за тесный круг, в котором наша сила, за дружбу нашу ту, что навсегда. Спасибо вам от всей души спасибо. Я говорю вам эти главные слова за тесный круг, в котором наша сила. Храни вас Бог, спасибо вам. И если завтра вновь дела закружат, Никто из нас не будет одинок. Когда любовь и дружба сной, И в снойный день и стужу Нас берегут на тысячи сторон Спасибо вам От всей души спасибо За то, что есть у меня на все года За тесный круг, в котором наша сила за дружбу нашу, ту, что навсегда Спасибо вам всей души спасибо. Я говорю вам эти главные слова За тесный круг, в котором наша сила. Храни вас Бог, спасибо вам. Друг другу. Приготовились. От всей души спасибо За то, что есть у меня на все года За тесный круг, в котором наша сила За дружбу нашу, ту, что навсегда Спасибо вам, от всей души спасибо Я говорю вам эти главные слова За тесный круг, в котором наша сила Храни вас Бог Спасибо вам. Спасибо огромное. Друзья мои, Борис Шварцман! Сегодня на шоу сцена. Спасибо, Борис. Спасибо, ты специально переоделся. Я, я специально понял. переоделся для того, чтобы а, обозначить последнюю песню, которую сейчас выйдет Виталий Гордей. Спасибо. И а, я покидаю сцену. А ты обещал анекдот, подожди. Анекдот. Коротенький. Коротенький. Просто, если это интересно, все песни, которые я пел, и, может быть, спою когда-нибудь еще на этой замечательной сцене, написаны мною. Потому что и тексты, и слова, и музыка. Но это как бы так в качестве небольшой ремарки. И как только в следующий раз вернусь, непременно расскажу анекдот. Спасибо. Спасибо. Борис Спасибо. Шварцман, ваши аплодисменты!